Общественный совет Департамента внутренних дел начал работу в 2012 году. В его состав вошли депутаты, журналисты, представители общественных объединений. Главная задача консультативно-совещательного органа – повышение эффективности работы по обеспечению правопорядка, укрепление взаимоотношений полиции с населением. В первую очередь я хочу поблагодарить всех приглашенных, которые вошли в состав нашего общественного совета. Безусловно, в состав нашего общественного совета необходимо ответить, ну, вошли люди, которые обладают, известные люди нашей области, обладают достаточно большим жизненным опытом, авторитетом, ну, так сказать, знающие люди, которые ну, даже своим участием способны в какой-то степени повлиять на состояние общественного порядка. На первом в этом году заседании рассмотрены организационные вопросы. Председателем общественного совета ДВД избран депутат городского маслихата Жаслан Ахметов. Его заместителем декан факультета истории и права СКГУ Сабыр Ибраев. Также утверждены рабочие группы из числа руководителей полицейских подразделений. Жаслан Ахметов проинформировал участников заседания об итогах работы общественного совета за прошлый год. Подполковник совет у вас поднимал вопрос о необходимости строительство реконструкции развязок по улицам Абая Мира, Абая Жамбела и Жамбела Букетова. Вот мы этот вопрос рекомендовали для исполнения нашему Акимату. И я думаю, результаты увидели. Горожане благодарят сегодня за то, что вот эти развязки появились. Также на заседании члены общественного совета были проинформированы об итогах работы полицейских за прошлый год и приоритетных задачах на предстоящий период в свете требований послания президента страны народу Казахстана. По ряду приоритетных направлений оперативно-служебной деятельности достигнуты положительные результаты. Так сокращено количество тяжких и особо тяжких преступлений, в том числе убийств, разбой, вымогательств, сократилась подростковая преступность. На следующем заседании будут рассмотрены вопросы деятельности административной полиции, в том числе универсальных полицейских. Дарья Дмитренко при содействии пресс службы областного департамента внутренних дел.